Нет, я участвую не первый год, сегодня 44-й лыжня города Мурманска. Ну, два года армии мира, 42 года я участвую в этой лыжне, что начинается от А наша кадетская школа практически каждый год становится победителем, конкурса лыжня зовет. Вот и сегодня хотелось бы сказать благодарность организаторам, которые по культуре и спорту которая отвлекает на наш призыв. И очень приятно, что в Мурманске появилась первая освещенная трасса, вот, которая буквально притягивает всех людей, которые заботятся о своем здоровье. 44 раз это вызывает уважение встреча лыжников происходит на этой священной для каждого лыжника земле здесь будут мчаться трассы марафона в дальнейшем здесь будут пролетать на высокой скорости спортсмены лыжники но все начинается конечно с вас истинных любителей лыжного спорта я хочу поблагодарить всех кто пришел сегодня на это открытие особые слова Скажу. хочу сказать а, Игорю Аюбову который уже много дней и даже недель прокладывает лыжную трассу потому что вы же как никто знаете что сделать ее за один раз невозможно сразу накатать и он мужественно ее прокладывает и сейчас где-то находится на лыжне хочу вас попросить бережно относиться к трассе не ломать ее потому что мы не можем сюда пригнать тяжелую технику ретраки сюда по озеру и вы знаете, на озерах еще вода стоит. Хочу поблагодарить администрацию города Мурманска за то, что в этом году у нас будет снова праздничные выходные дни. Ходит бесплатный автобус, и по вашим просьбам он будет ходить еще и по средам. Поэтому лыжня существует, лыжня есть, лыжне быть с праздником, друзья.